Наш любимый залужный после увольнения, имея, естественно, мобилизационный возраст, почему-то не остался в Украине, а поехал в Лондон. Я уеду жить в Лондон. Что же он тогда в Лондоне будет вещать? Интересно. Давайте послушаем. Расскажу вам про справу обличие войны. Справде мы снова же ведем мову про свободу и про выбор. Так вот, война – это твой выбор обрати два важных решения. Итак, внимание. Два важных решения. Два выбора. Интересно, какие то Я так понимаю, по логике вещей это либо воевать, либо не воевать. Смотрим, запереживаем. Первое решение – не злякаться. Не злякаться померти. А значит, а значит, быть готовым до самопожертвования. Быть готовым умереть, а значит, быть готовым до жертвы, Самопожертвования. Да, да. Второй вариант Наверное, сидеть дома, либо выехать из -за Украины и жить нормально. Начать новую жизнь с нуля, даже мать так. Да, да, Вот такие важные решения каждый должен принять, кто залучается А, это было для тех, кто хочет залучиться до ЗСУ. Э, я не эксперт, но, по-моему, те, кто хочет, уже там. Остальные не хотят, поэтому остальных... Забирають насильно проти їх волі. Хтось, це стосується, в принципі, всіх мужчин, які остались в Україні. Має Супер. Але вмерти за Україну, за свій народ цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, а готові до... готовність вбивати за Україну. за их землю, за их народ, за власну семью. Умереть и убивать за государство, за украинскую землю, за народ. Вот это три. До побачення. За семью я согласен. Но если есть возможность семью вывести, первые три пункта смело идут. Да, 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 вы поняли. На три веселые буквы. Мое личное мнение, я ни к чему не призываю. Честное И приводит нас до того боевого духу, который позволяет Вести збройну боротьбу. Так ось звідки він береться. Можливо, це особливе харчування? Ні. Можливо, це якісь ось особливі погодні умови, в яких ми виховуємося. Ні. Можливо, це ще якісь зовнішні фактори. Ні. Це все завдяки тому коду нашому, коду нашої нації, який зашитий у нас саме, саме у формі культури. Ну мені кажуть, коду, зашитого в нас, вот это вот, это так попахивает неким рабством, которое с детства с молоком матери впитывает.